Тема сегодняшней 10-й лекции — кватернионные уравнения гидродинамики. План лекции будет следующий. Вначале я вам напомню об уравнениях Эйлера, которые описывают движение идеальной жидкости. Затем я покажу вам, как можно эти уравнения записать в кватернионной форме. Потом мы обсудим концепцию вихревого поля, предложенную Германом Гельмгольцем. И напишем мы кватернионные уравнения для вихревых потоков жидкости. В качестве примера мы разберем звуковые волны в жидкости и, наконец, немного поговорим о диссипативных процессах. Итак, уравнение для идеальной изентропной жидкости. Будем считать энтропию жидкости постоянной. Тогда есть известная система уравнений, предложенная Леонардом Эйлером. Значит, в эти уравнения входит V — это локальная скорость в какой-либо точке пространства, скорость потока жидкости. Ρ — это плотность жидкости, P — это давление жидкости. Значит, первое уравнение — это фактически уравнение Ньютона, уравнение движения элемента жидкости. Второе уравнение — это уравнение непрерывности. Оно говорит о том, что поток жидкости непрерывен, неразрывен. И третье уравнение — это условие отсутствия вихревых потоков. То есть ротор скорости равен нулю. Вот. Новое по сравнению с предыдущими уравнениями здесь то, что есть так называемые конвективные производные. То есть полная производная по времени от всех величин в гидродинамике, она заменяется на частную производную плюс вот такую конвективную производную v, умноженную скалярно на оператор Набла. Для того, чтобы привести эти уравнения к кватернионной форме, мы приведем их сначала к симметричной форме. Для этого вспомним, что скорость звука определяется вот такой величиной dp по dρ при постоянной энтропии. То есть квадрат скорости равен производной от давления по плотности. Кроме того, мы ведем вот такую вот величину, переменную u, которая пропорциональна единице на скорость звука дифференциалу h, где h — это энтальпия на единицу массы жидкости. Также эта величина связана с давлением, вот таким соотношением, и с плотностью, вот такое соотношение. Если мы все эти перепишем наши уравнения, используя переменные u и v, то мы получим следующую, очень симметричную систему уравнений, где входят переменные u и v. Вот эта вот система уравнений может быть легко записана в кватернионной форме. И действительно, кватернионное уравнение, соответствующее этой системе, выглядит вот следующим образом. Здесь мы не забываем, что подразумевается клиффордовское произведение векторов, и нужно знать правила умножения пространства-временного базиса Е. Е1, Е2, Е3. Вот. Действительно, если мы подействуем нашим оператором на нашу, значит, вот эту функцию, то мы получим и разделим при уравнении с разными пространственно-временными свойствами, то мы получим вот такую систему уравнений. Теперь, в 1858 году Герман Гельмгольц опубликовал работу, в которой он рассмотрел вихревые поля в жидкости. Существует перевод на русский язык этой работы. Она опубликована в журнале «Нелинейная динамика» в 2006 году. Он на основании наблюдений вихрей в жидкости сделал следующее предположение, что в жидкости, кроме поля линейных скоростей v, существует еще вихревое поле, вот такое, омега от РТ, где омега — это скорость вращения вихревых линий. Вот здесь они нарисованы, вихревые линии. Что он предположил? Что каждый элемент объема жидкости не только движется со скоростью v, но еще и вращается вокруг мгновенной оси со скоростью омега, угловой скоростью омега. И вот такие элементы, расположенные вдоль некоторых линий вихревых, вот я здесь нарисовал, они ведут себя как целая такая вихревая линия. Они все вращаются со скоростью, так сказать, омега. Вот. И эти вихревые линии, или еще их называют вихревые трубки, значит, они заполняют точно так же пространство жидкости, как и поле скоростей. Таким образом, по модели Гельмгольца в жидкости существует как поле скоростей, так и поле вихревых трубок или вихревых линий.
Уравнение, которое связывает угловую скорость вращения, значит, вихревых линий и скорость линейной, вот оно выглядит следующим образом. 2 омега равняется ротору V. Это и есть уравнение Гельмгольца. Уравнение Гельмгольца удобно переписать в других переменных. Заметим, что угловую скорость можно выразить через угол поворота тета вихревой трубки. Тогда омега есть d тета по dt. И теперь мы еще введем одну вот такую удобную величину W равной 2s, где s скорость звука, на тета. Тогда вот это вот уравнение наше перепишется вот в следующей форме, очень близкой к той форме, которой написано уравнение Эйлера. Вот. Кроме, значит, вихревого поля, нам понадобится еще одна величина псевдоскалярная. Она называется закрученность вихревых трубок. Каждая вихревая трубка еще может быть неоднородно закручена. То есть если у вас скорость вращения вдоль трубки изменяется, тогда разные сечения этой трубки имеют разные скорости вращения, разные углы поворота, и трубка испытывает такое кручение. Вот это кручение можно характеризовать углом φ, и мы ведем переменную кси равную скорость звука, умноженную на это φ. Вот. Тогда для закрученности вихревых трубок можно написать вот такое уравнение, что изменение закрученности равняется дивергенции вот этой функции W. Таким образом, значит, у нас есть теперь 4 переменных. Это U, V скорость линейная, Xi закрученность и W, который характеризует вихревое поле. Если мы подставим их в наше уравнение кватернионное, то мы получим вот такую систему уравнений. То есть это два эквивалентных представления уравнений для вихревого поля. Либо в виде кватернионного уравнения, либо эквивалентного ему системы вот таких уравнений. В этой системе голубым цветом помечены те слагаемые, которых не было в исходной системе уравнений Эйлера для безвихревого потока жидкости. Давайте мы теперь посмотрим, какие тут свойства есть у этих уравнений. Ну, во-первых, надо сказать, что эти уравнения нелинейные. Нелинейность связана с этим членом, с членом конвективной производной. Если мы линейризуем эти уравнения, то есть пренебрежем этим членом, тогда наши уравнения примут вот такой уже привычный нам вид уравнений типа уравнений Максвелла. Однако это еще пока не уравнение Максвелла. Если мы рассмотрим несжимаемую жидкость, то есть вот этот параметр U будет константа, и вихревые трубки у нас не будут закручены к Си равно нулю, тогда эта система переходит в более простую систему вот такого вида, и эта система уже точно совпадает по форме с уравнениями Максвелла вектор динамики. Ну, действительно, вы сразу увидите, что если мы мысленно заменим V на поле E, а W на поле H, то мы получим прямо систему уравнений Максвелла. Вот эти вот уравнения, предыдущие, вот это, линейризованные, и вот эти, они описывают звуковые волны в жидкости. Вот. Давайте мы напишем уравнение для звуковых волн. Если мы наши исходные кватернионные уравнения на наши подействуем еще раз оператором пространственно-временного градиента, то мы получим следующее уравнение. Перемножим эти операторы, а потом разделим различные величины с пространственно-временными различными свойствами, то мы получим вот такие вот волновые уравнения для каждой из наших величин. То есть они удовлетворяют стандартным волновым уравнениям, где скорость распространения волны равна скорости звука. Вот здесь графически эти волны изображены, некоторые примеры. То есть обычно, когда вихревое движение не учитывается, то это так называемые продольные волны. В них есть области сжатия жидкости, растяжения, и между ними происходит смена знака скорости. Вот это есть мгновенный снимок такой волны продольной. Она движется со скоростью звука. Или она является стоячей волной, если это, например, волна в бассейне, колебания жидкости в бассейне. Тогда это просто стоячая волна, есть чередующиеся области сжатия, растяжения и так далее. Если же у нас, например, жидкость не сжимаемая,
тогда такая волна в ней распространяться не может, поскольку жидкость не может сжиматься. И если у нас трубки не закручены, тогда у нас система описывается системой уравнений Максвелла. И это чисто поперечные волны. То есть у вас линейная скорость и угол закручивания связаны вот в этой волне вот таким образом, что у вас, значит, когда скорость направлена вправо, закрученность направлена на нас. И наоборот. И такие вот периодические фронты этой волны распространяются в направлении К, в направлении волнового вектора. Стоячая волна такого типа описывается вот такой картиной. То есть у вас есть области, где жидкость движется в одну сторону сначала, а при этом закручивается она в одну сторону. Потом она закручивается в другую сторону и, соответственно, движется в другую сторону. Мгновенный снимок такой стоячей волны показан на этом рисунке. Теперь несколько слов о процессах затухания. Процессы затухания в жидкости связаны с ее внутренним трением, которое описывается параметром ν, вот в этом уравнении. Тогда процессы затухания можно учесть в нашем уравнении достаточно просто. Они сводятся к замене оператора d по dt на вот такой оператор. d по dt минус ν, умноженный на оператор Лапласа. Вот в кватернионном уравнении мы добавляем один член, и это эквивалент тому, что в каждом уравнении нашей системы появятся члены, связанные с затуханием. Таким образом, мы можем описать, например, затухающие звуковые волны в нашей жидкости. Вот в следующей лекции мы применим все эти уравнения для описания звуковых волн в плазме. Итак, заключение. Уравнения Эйлера могут быть записаны в виде одного кватернионного уравнения, что позволяет легко обобщить их на случай вихревых потоков жидкости, и достаточно просто учесть процессы затухания. Вот. Хочу порекомендовать вам нашу статью в Европейском физическом журнале, в которой более подробно изложены все вопросы вот этого кватернионного подхода для написания уравнений гидродинамики. Здесь дана ссылка на эту работу. Также ссылка будет дана в закрепленном комментарии. Вот. Если у вас возникли какие-либо вопросы или желание обсудить что-то, или покритиковать, может быть, то можно написать мне письмо, используя вот этот электронный адрес. Благодарю вас за внимание.